Уснули телята, уснули цыплята, Не слышно веселых скворчат из гнезда. Один только мальчик по имени Ванька По прозвищу Встанька не спит никогда. У Ваньки, у Встаньки, несчастные няньки, Начнут они Ваньку укладывать спать, А Ванька не хочет, приляжет и вскочит, Уляжется снова и встанет опять, Укроет его одеялом на вате, во сне одеяло отбросит он прочь, и снова, как прежде, стоит на кровати, стоит на кровати ребенок всю ночь. Лечил его доктор из детской больницы. Больному сказал он такие слова. «Тебе, дорогой, потому не лежится, что слишком легка у тебя голова».